Ну вот, в Эстонии, видите, ночь с 31 на 1 такое холодное, холодно стал, страшный. Минус 10 в Эстонии, в Риге было 0. Вот. Вышли во двор, хотели погреться, костер сделать. Вот. Все пропиталось. Вчера был дождь, все промокло. Сейчас вот пытаемся тут разжечь что-то. Да. Вспыхивает красиво, но гореть не хочет. Вот. О. Ну, горит что-то. А дети? А дети, вон, Саманта, бегают по райончику. Вон Алина. Что это за фонарь такой? А где белый медведь? Шерри, белый медведь заблудился никак? Шерри, девочка, иди сюда! Видите, волк ходит. Шерри, иди сюда! Не загорается костер. Тут такой район частных домов возле Таллина. Шерри, отстой. Вот минус 10, а? Ужас, как-то холодно. О, белый медведь за Самантой гонится. Никак не разжигается огонь. Что там? Далеко от Таллина, поэтому тут... Ну как далеко? Километров 20 до центра. Поэтому тут ничего такого. Поэтому тут относительно тихо, спокойно. Что там и там, да? О, небо ясное, луна. О, сосед решил. Ой-ой-ой. Так, костер пытаемся тоже зажечь. Ага. А что, сейчас залили бензина или что? Нет, дуйка. Ага. Ну и как вишенка на торте, в Эстонии мы зашли в магазин покупать булочки. И там написана цена. Значит, булочка 6 евро там, или 8 евро. Что такое? А это за килограмм. То есть булочку надо взвешивать. У нее примерная цена там указана. Мы спрашиваем на кассе, а почему у вас хлеб надо взвешивать? В Латвии это необычно, не может быть такого. Говорит, ну, каждый сходит с ума по-своему. Ну, так есть из серии. А вдруг лишний грамм муки нам дадут с булочкой? Да. Чем, да, все одинаковые цены. Ну, как-то так, это такая необычная штука у нас. Ну, вот такая жизнь. Ну, всех с хорошим настроением.